Он размером как грецкий орех, а семян в нем более 900 штук. Тот, кто страдает тромбозом и тахикардией, кто страдает анемией и сердечно-сосудистыми заболеваниями. У кого повышенное давление и бронхиальная астма, рекомендуется употреблять инжир. Это замечательное слабительное средство, к тому же содержит много железа. Эфирные масла, содержащиеся в инжире, поддерживают в норме состав крови и не дают ей загустеть. Действие как у аспирина, но инжир намного лучше. Свежий инжир почти не имеет побочных свойств, а в сушеном инжире повышенное содержание сахаров при сахарном диабете и подагре инжир противопоказан. Довожу молоко до кипения, добавляю один свежий инжир, мелко нарезанный. Опять довожу до кипения и кипячу еще 2-3 минуты. Даю настояться 10-15 минут. Принимаю такое средство по четверти стакана 3-4 раза в сутки. Это лекарство будет по нраву не только взрослым, но и детям. А вы знали о том, что недозрелые плоды инжира помогают вывести бородавки? Из плодов отжимают сок, после чего смазывают бородавки получившимся соком 3 раза в день, пока бородавки не исчезнут.